Мне кажется, вы все еще рисуете костер так. Но есть способ лучше. Нарисуем два овала, добавим от них несколько линий, которые будут формировать бревна. Добавим несколько волнистых линий сверху. Прорисуем кору на бревнах. И прорисуем само пламя огня вокруг. И прорисуем пламя внутри. Добавим также под бревнами немного пепла. И добавим немного теней. Забирайте бесплатный курс по рисованию по ссылке в описании канала.